колледже культуры имени Чисталевой в Национальной библиотеке в эти дни ведутся крупномасштабные ремонтные работы. В здании СУЗа уже завершили первый этап, а в главном нашем книгохранилище практически закончили демонтажные работы. Средства на ремонт Ленинки – это более 200 миллионов рублей. Виктория Денисова тему продолжит. В этом году новый учебный год колледж культуры встретил с обновленным фасадом. У крыльца появился пандус, дворовая территория заасфальтирована. Осталось только вернуть на место стеллу – символ музы искусств. Старый барельеф был уже в негодном состоянии, поэтому его сняли со стены здания. В прежнем виде его будет восстанавливать группа скульпторов из Москвы. Внутри самого учреждения заменили инженерные части теплоснабжения. Теперь за тепло надо будет платить значительно меньше. Мы ожидаем, в связи с тем, что у нас провели реконструкцию по теплоэнергии, мы ожидаем где-то в среднем 15% экономии. По денежным средствам это где-то примерно получается 195 тысяч. Сегодня работы идут в санитарной комнате для студентов с ограниченными возможностями здоровья. Также меняют систему водоснабжения. Впрочем, в течение 3 лет в учреждении ремонт не переставали делать. То и дело обновляли тот или иной учебный кабинет, отдельные помещения. Недавно, к примеру, здесь появились современная гримерная, которой до этого не было. Капитальный ремонт у нас был 15 лет назад. Это ремонт кровли. И к чести строителей надо признать, что ремонт был качественный, потому что в рамках этого капитального ремонта и проектной документации кровля даже не подвергается никаким изменениям. То есть она еще жизнеспособна на протяжении многих лет. Здание в удовлетворительном состоянии, оно не критично. Но, конечно, хотелось бы, чтобы оно отвечало каким-то современным уже ожиданиям и абитуриентов, и их родителей, педагогов, которые отработали в колледже уже очень много лет, но и студентов. Полностью обновить колледж культуры планируют к юбилею республики, как, впрочем, и Национальную библиотеку. Здесь только-только закончили демонтаж полов на всех этажах и вывезли мусор. На днях рабочие приступят к замене системы теплоснабжения и электрики. Зимой отремонтируют кровлю. На весну запланированы внутренние работы, усиление фундамента, покраска фасада и установление новых окон. А уже летом предстоит монтаж оборудования и сборка мебели. Мы разработали дизайн-проект всех помещений библиотеки, основных помещений, скажем, где мы принимаем наших читателей. Подобрали интерьер, подобрали цветовые решения, подобрали мебель. Эти аукционы будут проведены уже в начале следующего года с изготовлением, поставкой и монтажом в летний период. По словам профильного министра, ремонтные работы сегодня идут во многих культурных государственных учреждениях региона. Несмотря на сложную эпидемиологическую обстановку в регионе, финансирование программ развития отрасли, которые были заявлены еще 3 года назад, осталось неизменным. Все для того, чтобы основные учреждения культуры привести в надлежащий вид к юбилею республики. Виктория Денисова, Елена Кононова, Олег Костромин, телеканал Юрган.